В гостях у Укерінформу президент спілки фахівців з нерухомого майна України Олександр Рубанов. Я вітаю вас. Добрий день, пане Олександре. Розкажіть нам, що сьогодні відбувається на ринку нерухомого майна? <рес> Ситуація тривожна самом деле. І один із основних поводов для цього беспокойства це доволі різкі колібання курсу. гривны. Наиболее ощутимо это ударило по вторичному рынку жилья. Вот в период таких колебаний, собственно, это нормальная ситуация, когда ну, не то чтобы паника, но потенциальная, то есть те люди, которые еще в состоянии себе что-то купить, не просто есть желание еще и могут это сделать. То есть они находятся в некотором таком ожидании, что же будет дальше. Собственно, не у всех хватает средств, с кредитованием сейчас достаточно сложно. Ну, даже и те кредиты, та ипотека, которая якобы там банки декларируют, то есть ну, ее ипотекой назвать сложно, потому что э, ипотека под 25-30% это... Это не ипотека. Это можно называть как угодно, только не ипотекой. Вот. И в случае недостаточной суммы для приобретения квартиры, если и в отсутствии кредитования, то есть может что-то надо докупать, потому что доходы у нас как правило, в основном в гривне, а покупать валюту по курсу 16 или 17 гривен за доллар, ну, может только очень смелый человек. Есть. Вот, но э, важный момент то, что собственно это э, такая волна оживления, в общем-то, э, я сейчас говорю о позитиве, это зацепило первичный рынок, там э, процессы, э, ну, скажем так, активизировались, потому что при довольно таком большом оттоке депозитов людям надо эти деньги где-то размещать, а на сегодняшний день альтернативы рынку недвижимости ну, Пока во всяком случае еще нет, поэтому люди вот идут на первичный рынок. Тем более, что э, практически все застройщики предлагают э, достаточно большое количество там интересных программ, программ лояльности так называемых. Э, то есть одна из основных – это, скажем так, жесткая привязка к курсу старому еще трехмесячной давности или четырехмесячной, там, 10-11 гривен за доллар. Поэтому многих это привлекает. Ну, также другие программы, которые они предлагают, все в комплексе, в общем-то, делает этот рынок более-менее доступным для тех людей, у которого деньги есть и есть желание купить. А фахівці вважають, що середня ціна метру квадратного на первинному ринку нерухомості десь приблизно тисячу доларів, а на вторинному тисячу. Чи це правда і чому така різниця? Чому вторинний ринок все-таки дорожчий за первинний? Основна причина того, що я зараз не говорю о цифрах, а в принципі, почему дороже вторичка, ну, прежде всего, за счет ремонта. Якщо сравнивать жилье примерно одинакового класу, то для того, щоб. Чтобы... А в Украине, как известно, все жилье сдается в таком девственном состоянии, что называется, да, требует там каких-то средств на то, чтобы его привести в жилое состояние. А это по оценкам экспертов ну, составляет приблизительно, Плюс-минус 300 долларов на квадратном метре для того, чтобы сделать ремонт, для того, чтобы как-то оборудовать какой-то минимальный набор мебели для необходимых для жизнедеятельности человека. То есть вот, собственно, и разница между вторичным и первичным рынком, как минимум где-то в одинаковом классе, составляет 300-400 долларов. Вот почему вторичка дороже. Что касается конкретных цифр, там тысяча это долларов, там или полторы, или 1200, сказать очень сложно, зависит от большого количества факторов. То есть... Прежде всего это земельный участок. Да? Кто это строит, у кого какие возможности по получению этого земельного участка. Для кого-то эти участки достаются ну, Скажем так, почти бесплатно, да, то есть для крупных компаний, монстров, там, таких как Горстрой, то есть там для них эти э, э, моменты решаются несколько проще. Для, есть застройщики, где коррупционная составляющая достаточно высока, и она тоже закладывается в стоимость квадратного метра, к сожалению, пока еще. Э, поэтому и д, зависит опять же во многом от того. Того, что строят на этой площадке. Одно дело там сейчас очень модно так называемая точечная застройка, которая, собственно, и, не знаю, с моей точки зрения, просто убивает или уже убила Киев. Вот это когда на небольшом участке земли ставится по всему пятну застройки какая-то свечка там в 30-35 этажей без совершенно без инфраструктуры, без зоны отдыха какой-то, без каких-то детских площадок полноценных, без гостевого паркинга и так, далее, и так далее, этот список можно предлагать. То есть это, ну, скажем, агрессивная среда. Да? То есть человек только замыкается в какой-то своей коробке, где там провести время, то есть никакой придомовой территории. Ну, к сожалению, этого ничего нет. Вот. А стосовно коррупционной складовой, на сегодня забудовникам спрощено было отримание лицензии, чи вплине это на цену? Ну, маловероятно. Количество лицензий, ну, ну, разве что психологически, с моей точки зрения? Потому что если ты привык к рентабельности там, в 50, в 100 или в 150 процентов, то э, к понижению стоимости ты уже, э, ну, скажем, идешь очень неохотно. Единственное, когда действительно заставляет рынок, когда рынок диктует свои условия, когда необходимо там, пополнение каких-то оборотных средств, действительно иногда застройщики идут на довольно существенные скидки и действительно вот и по киеву сейчас квадратный метр хотя еще буквально два года назад я комментировал вот эту ситуацию следующим образом что в киеве меньше там тысячи долларов с моей точки зрения стоимость квадратного метра быть не может первичного жилья однако я ошибался уже сегодня мы отмечаем вот эту планку я думаю что это не еще не Скоро буде вже можна найти в Києві где-то на рівні 800-850 доларів за метр, это більше чем реально. А на сьогоднішній день досить багато нерухомості на первинному ринку. Багато будинків, які не заселені. Ну, звичайно, від того, що висока ціна на квартири, і люди не можуть собі це дозволити. Чи не очікується там на ближчі два-три роки падіння цін із-за того, що є. такая такая така великая ки́лькость квартир. Знаете, тут опять же нельзя сказать однозначно. Ну, во-первых, если дом уже стоит довольно долгое время без без жизни, скажем так, то, ну, скажем, это не очень хорошо. Ну, во-первых, отапливать как минимум в зимний период там пустую или полупустую пустую коробку, в общем-то, так весьма затратно и ложится довольно серьезным временем ударяет по кошельку застройщика девелопера вот а, э, с другой стороны на сегодняшний день на первичном рынке очень большое количество предложений прежде всего за счет так называемых городов-спутников то есть многие э, Потенциальные покупатели, собственно, эта тенденция уже наблюдается последние там, два года. Они больше ориентированы на жилье в пригороде, в городах-спутниках, потому что там и, ну, во-первых, по качеству, ну, в некоторых случаях оно даже выше, чем то, что строят в Киеве. И при этом цена... Очень, очень очень конкурентно да цена ниже и это привлекает многих э, потенциальных покупателей тем более что добраться из пригорода бывает э, иногда проще чем например слева на правый берег поэтому сейчас там процессы вот и строительства э, э, развития новых площадок проходит достаточно активно поговорим про. Столицю. Війна, яка спровокувала величезну кількість біженців. Як це вплинуло на київський ринок нерухомості? Стали більше купувати квартир, чи стали більше орендувати квартир, теж саме з приміською зоною? Летом ми наблюдали достатньо високу активність на ринку оренди за счет тих людей, які винуждені були переселитися з юго востока на от, ну, в Київ, прежде всего, Да. На тот момент еще и это в свою очередь повлило, повлияло на рост ставок арендных. Они повысились процентов на 10-15 за буквально за несколько месяцев. Хотя до этого мы наблюдали достаточно серьезное снижение, начиная где-то с февраля-марта, вот по практически по июнь месяц уже с, с сентября, даже октября месяца часть этих людей, кто-то уехал, уезжает обратно к себе, не знаю по каким мотивам, но большая часть, они уже начинают рассматривать Киев, как для, ну, не только Киев, Днепропетровск, Харьков, как уже место, ну, можно сказать, постоянного проживания. Поэтому уже рассматривают вопрос покупки, действительно, сделок с представителями, скажем так, или переселенцами с Юго-Востока, довольно значительно увеличилось. Люди понимают, что возвращаться, собственно, уже некуда, наверное, да и незачем, поэтому уже рассматривают как... А что на международном рынке нерухомости? Чи стали украинцы больше купувати за кордоном житла, чи меньше? Интерес, собственно, сохраняется к зарубежной недвижимости, но по нашим оценкам количество реальных сделок несколько снизилось. И прежде всего за счет вот тех же курсовых колебаний, потому что, как я уже говорил, то есть у многих доход в национальной валюте в гривне, понятно, там в Испании, в Чехии, не знаю, в Венгрии, в Словакии, в Германии ты покупаешь все-таки за валюту, за евро. Вот. Для этого тебе надо это евро купить. А помимо того, что валюта, скажем так, значительно подорожала ее еще весьма проблематично приобрести. Ну, те, кто купуют нерухомость за кордоном, я думаю, что у них проблемы нет с валютой. Поэтому вопрос такой, стали больше купувати, тікати, выезжать или чем меньше? Ну, не совсем с вами согласен. Действительно, те люди, которых вы имеете в виду, в общем-то, они не сейчас, они уже давно решили свои там жилищные вопросы в Лондоне где-то там. Монако там и лазурный берег и так далее и так далее. А у вот ну, тех, кого мы считали или называли тут э, вот, средний бизнес, который там еще имел определенное накопление, но, во-первых, период кризиса эти финансовые подушки резко уменьшились. Но те, кто Імели ту вони її вже, ну по крайній мірі більша часть вже воспользувалися такі. Ну, останнє запитання. Що ви можете, які зробити прогнози для людей, які мають невеликі доходи на сьогоднішній день, але велике бажання купити собі житло? Чи зможуть вони в найближчий рік-два свою мрію, так сказати, здійснити? Що ну, буде найближчим часом на ринку нерухомості? Падіння чи навпаки? падение тут можно сказать с уверенностью можно сделать такой смелый прогноз будет может не падение скорее даже не падение а стагнация продолжаться и снижение цен плавное пока не вижу причин для каких-то резких резкого падения, то, что мы наблюдали в 2008-2009 году. То есть снижение будет продолжаться, на наш взгляд, еще полтора-два года, как минимум. Это что касается вторичного рынка. Вот, первичный, ну, что в свою очередь приведет, скажем так, к развитию первичного рынка, потому что первичный рынок, в отличие от вторички, он процентов на 95 гривневый. Вот, как я уже говорил, и, собственно, выгодно, там и цены ниже, и программы всевозможные, рассрочки, какие-то кредиты, которые предоставляет тот же застройщик, отсрочки платежа там, и так далее, и так далее. Что, в общем-то, привлекает тех людей, у которых вот и гривневое накопление, гривневое сбережение, то есть они их сейчас размещают в этих квадратных метрах. И ну, в э, обозримом будущем, я сделаю наверное, такой смелый прогноз, э, все-таки, наверное, и вторичный рынок э, в обозримом будущем, он перейдет уже в вероятнее всего в национальную валюту. И уже признаки этого мы наблюдаем. То есть конкретные примеры уже э, встречаются сделки на вторичном рынке, когда люди рассчитываются в гривня, либо комбинированный платеж, либо даже полностью вот за, в национальной валюте. Поэтому, я думаю, что это время не за горами, собственно, это бы очень... Как, это, по мне, это был бы, да, позитивный сигнал, потому что Украина, наверное, одна из немногих стран, кстати, в отличие от нашего соседа, не поворачивается язык назвать, северного. Вот, где вот рынок Вже если я не ошибаюсь, лет п'ять в рублях. І це і как-то позитивно в целом на економіку сказується на ринок строительства, на ринок не тільки жилья, но и там не В общем. Я дякую Олександру Рубанову. Нагадаю, гість Українформу сьогодні був Олександр Рубанов, президент спілки фахівців з нерухомого майна України. Спасибо.